Каждый из нас желает, чтобы его телефон выполнял все необходимые для нас функции, при этом не тормозил и стоил приемлемую сумму. Смарт с нами всегда, и поэтому стоит ответственно отнестись к своим потребностям и узнать, какие возможности предлагает тот или иной аппарат. На мой взгляд, самые сбалансированные смартфоны по критерию цена-качество производит корпорация Xiaomi. У меня было несколько их телефонов в этом году, и согласно их качеств, сегодня я перечислю вам топ-5 лучших их устройств по моему мнению, и разложу их по полезности именно для моего использования. Субъективно все, кроме ваших ощущений. Tube 408, всем привет, вы на канале Польза.нет, и здесь только быстрые и емкие обзоры, долгие стримы и самая отзывчивая компания подписчиков. Мата и хамства на канале нет, подписывайтесь с колокольчиком, чтобы участвовать в конкурсах, условия которых в описании к видео, и не пропускать новые ролики про интересные девайсы. Ну а теперь топ-5 телефонов Xiaomi за 2019 год по моей версии. На пятом месте у меня красуется Xiaomi Mi 9, и в нем все классно, и процессор Snapdragon 855, и беспроводная зарядка в 20 Вт, стильный дизайн и камера на 48 мегапикселей. Но на старте продаж у него были просто дикие проблемы с прошивкой и перегревом, да и заоблачная цена. Хотя если бы я сейчас покупал себе смартфон для личного использования, я купил бы именно его. Ведь $300 за эту штуковину просто подарок. Конечно, 6 гигабайт оперативы на борту и дисплей на 90,7% экрана это очень сильно. Да и сам размер в 6,39 дюйма очень неплох. Не слишком маленький и не очень большой аппарат. Кстати, все ссылки на покупку, как и ссылки на мои обзоры на эти девайсы, вы можете найти в описании к видео. Ведь не зря я их тестировал. Притом некоторые из них не один месяц, а некоторые из этих аппаратов вообще были у меня на стримах на тестах. По 3 часа их при вас гонял. Четвертое место Xiaomi Mi 10. И так низко в моем топе он не из-за высокой цены. Просто в нем, как в старом топовом компьютере, сейчас мощи хватает почти на все, но запаса уже нет. 108 мегапикселей камеру довольно плохо обслуживает процессор от Qualcomm 730 с заветной буквы G, что значит, что он разработан для геймеров. Игры тянет отлично, но вот фото в 108 мегапикселей записывает довольно долго, около 3 секунд. Нет слота под сим-карты памяти, но есть мини-джек. 108 мегапикселей, 5 камер, но 4К съемка только в 30 FPS. Отличный дисплей, но даже 90 Гц нет, и шим довольно приличный. Ну и цена в $500 очень бодро кусается. Аккумулятор на 5260 мАч на 2 дня, конечно же, его не хватает, но на день его хватает с запасом. И нет беспроводной зарядки. Лично мне безумно понравилось, как он снимает как видео, так и фото, хотя все эти зумы для меня бесполезны. И его топорный вибро, который все ругают, мне нравится тоже. Хороший аппарат, да и расцветок несколько. Где еще вы видели белый смартфон в 2019 году? Я давно таких не встречал. Да и мини-джек СК это хороший бонус для современного смартфона. Третье место Redmi Note 8 Pro. И мне он нравится не за те плюшки, за что его все хвалят. Для начала очень шикарно, что купить его можно в районе $190. На борту NFC модуль для бесконтактной оплаты, мини-джек, камера на 64 мегапикселя, которая лично мне безумно понравилась, и на которую я снял как минимум 40 из своих роликов. Большинство пользователей хвалят данный аппарат за то, что на нем удобно играть, а я снимаю на него свои стримы и видео, при том, что у девайса есть модификации с 8 гигабайтами оперативки, но только в китайской версии. Ну а губит его очарование медиатековский процессор Helio G9T. Ну очень он аппарат разогревает. У телефона дисплей на 91,4% площади, что довольно неплохо. А что из особенно интересного, у него есть пусть посредственная, но официальная защита от воды. Второе место народный любимец Redmi Note 7. Топ до $140. И все в нем хорошо. Только покупать его можно начиная от 4 гигабайт оперативы. Модификация телефона с 3 гигабайтами просто нереально тормозит. 48-мегапиксельная камера в бюджетнике, зарядка от Type-C, дисплей на 6,3 дюйма, удобный сканер пальца на задней крышке, несколько цветов на выбор, процессор Qualcomm-овский чип Snapdragon 660, зарядка Quick Charge 4 версии и мини-джек. Телефон до 10 тысяч с полным функционалом и внешним видом не хуже, чем у флагмана. Да и выбор огромный. Даже на 6 гигабайт оперативы аппарата есть. На первом месте для меня телефон Xiaomi QN. И да, у него уже появилась глобальная версия с русским языком. Несколько цветов на выбор, и теперь, когда у меня спрашивают, какой телефон малого размера купить, я советую его. Никаких тормозов, экран на 5 дюймов с киношным соотношением сторон и разрешением 576 на 1440 точек на дюйм. Зарядка Type-C, цена до 5000 рублей, GPS, который во время обзора мне не удалось найти, но он точно там есть, и вес в 105 грамм. Очень классный телефон. А главное, при одном
одном гигабайте оперативы не тормозит вообще. У него есть определенные ограничения, можете посмотреть в ролике, но для меня все, что нужно, в нем есть. Понятно, что этот телефон совсем не для игр или селфи, хотя одна посредственная камера на смешные 5 мегапикселей в нем все-таки есть. Bluetooth версии 4.2 и 32 гигабайта флеш-памяти. Но как рабочий телефон или телефон для поездок просто незаменимая штуковина. Тем более уже он есть в глобальной версии с русским языком. Я его использую в командировках, но очень это удобный телефон. Повторяю, что на все эти телефоны у меня были обзоры. На некоторые из них еще и стримы с тестами и распаковками. Резюмирую же сегодня кратко и по местам. Mi 9 для прагматиков, Mi 10 для блогеров и фотографов-любителей, Redmi Note 8 для тех, у кого есть желание иногда поиграть, иногда поснимать, но за малую сумму, Redmi Note 7 для тех, кто любит классику, ему не нужны лишние мегапиксели, графика в игрушках на максималках и кто планирует уложиться в 10 тысяч рублей. А Xiaomi Queen для тех, кому деньги вообще не важны и нужен второй телефон исключительно для дел и редкого просмотра кино, как в кинотеатре. Вот вроде бы и все. Пишем в комментариях, какой телефон еще купить для обзора. Не забывайте подписываться с колокольчиком. Девайс сюда или нет, Пользанет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.